Всем привет! Сегодня у нас на обзоре детский электроквадроцикл Motoland E010 ATV. Подходит для детей от 3 до 7 лет включительно. Выдерживает нагрузку до 50 килограмм. Кстати, киловаттник на 1000 ватт. По мне, так это лучший вариант до 50 тысяч на 1000 ватт. Дисковые тормоза, суппорта красные, амортизаторы, резиновые колеса накачиваемые обычным насосом машины. Расцветка только такая, бело-синяя с зелеными дисками. Так, давайте поближе посмотрим. Это у нас включение, индикатор заряда батареи, скорость вперед, нейтраль назад, ручка газа. Есть место, можно сделать флешку, вход для флешки, телефон заряжать. Сзади у нас тоже идет амортизатор, тоже дисковые тормоза, кожух цепи. Также есть ограничитель скорости, то есть можно выставить medium, high или low. Medium это средняя скорость, то есть где-то 20 километров. Low это 15 и high 30-35. Фиксировали и вытащили. Так, по поводу аккумуляторов. Вот в этом кейсе находятся 3 аккумулятора. В сумме дают 36 вольт. Тут вот отверстие для входа зарядного устройства. Заряжаете примерно 8-10 часов. Катаетесь до 2 часов. Взрослым не советуем кататься, потому что очень часто, когда взрослые катаются, вот тут стоит маленькая звездочка, она сразу рушится, и найти ее тяжеловато. Так, сзади он вот так вот выглядит, то есть моторчик на 1000 ватт, 3 аккумулятора. На руле есть включение света фар передних и гудок. Очень громкий. Пока что на 2024 год до 50 тысяч это единственный вариант на киловатт. Всем спасибо большое за просмотр. Подписывайтесь на нас, пишите комментарии, звоните. Ответим на все вопросы.